И всем привет! Вы нагнали Абрамов Макар. И сегодня мы играем моих паучьих монстров. Ставьте все лайки, подписывайтесь на канал, но мы начинаем. И мне отправили, друзья, 3 ключика. Спасибо вам, тем, кто отправил ключики. Итак, идем на остров растений. Кристаллик мы, к сожалению, не можем собрать, только через час 45 минут сможем. Еще миллион примерно. Собираем с карабасов. Итак, здесь у нас колесо, крутим его. Нам падает 2 бриллианта. А нет, 13 шейды. И крутим еще раз. И падает 12 300 денег. Да. Выводятся все, кроме сезонных. Так, спасибо Димасик, спасибо Ушимор 228, спасибо Ньюплеер, спасибо Билзебуб, спасибо Марк Проплей, спасибо Ньюплеер, спасибо Apple BS, спасибо 213 и знаки вопросов. Так, костюм, зернами отправляется в стакан. Здесь мы делаем эпик ужаса. И у нас получается зерномех. Итак, собираем деньги. Так, здесь смычарок ненужный. Он появится в этом. Вот стакан. Итак, спасибо Хезл Безл 215. Спасибо Димасик. Спасибо Ньюплеер. Итак, спасибо Венерочка .ва. Спасибо Чех Вардобус. Спасибо Бона Албо. Спасибо Дильдион. Спасибо Константин. Спасибо Гера. Здесь мы делаем эпик Йоли. Эпик Сварливира я имею в виду. Эпик Йоли, то есть. Итак, идем на остров воздуха. Здесь мы эпик Церебра делаем. Итак, спасибо Холод, спасибо Ньюплеер, спасибо Логан Берри, спасибо Ньюплеер, спасибо Самтирокс Плюс, спасибо Ньюплеер, спасибо Калаваломка, спасибо Ньюплеер и спасибо РГФ Тат. Так, здесь редкий Тирокс. Окей, а здесь вот у нас Пингван. Пускай будет. Остров воды. Собираем деньги. И вот загадка. 13-й день загадки. 245 тысяч монет. Неплохо. Есть главный, который у нас в Сумерка отправляется. Так, спасибо Ньюплеер, спасибо Арс, спасибо Катя, спасибо Ньюплеер, спасибо Дед, спасибо Тайгер, спасибо Лондон, спасибо Босс, спасибо Ньюплеер. Так, делаем эпик Геоду. Давайте пропустим. Я хочу пропустить. Это редкий клабный. Почему время такое странное? Это Марокостук, наверное. Итак, остров Земли. Здесь новый монстр у меня. Вот он. Это редкий пропиборг. Итак, забираем его.
Он вот там вот в углу сидит. И вот он, и прокачаем его. И снова это пробивор, что мы делаем эпик Жука. Вот это вот Ваджи. Спасибо Бернадо. Спасибо Соквин 45. Спасибо Ньюплеер. Спасибо Барселона. Спасибо Хантер Бантер Хант. Спасибо Ньюплеер. Спасибо Маркус. Спасибо Гейминг Бой. Спасибо Ньюплеер. Итак, делаем эпик Жука и получаем раковицу. Так, огненное убежище. Собираем деньги. Так, 10 габака не нужно. Колючка не нужна. Итак, спасибо Вильям Кэмп 6. Спасибо Виталик 999 косарей. Спасибо Тема. Спасибо Хьюдж Демон. Спасибо Фум Окс. Спасибо Vibe and Reg. Спасибо Ньюплеер. Спасибо Сигабака. Спасибо Мастер. И спасибо Ньюплеер. Так, колючка из Тигабака. Получилось сделаем инком у нас. Собираем деньги. Тут это, наверное, я поставлю на аватарку видео. Круто вообще. А, места нету. Ну, ради него-то я место точно освобожу. Можно убрать Духова. А, до сих пор. Давайте колбасу уберем. Да, мы можем разместить. И она будет напротив обычной. Итак, размещаем ее. Так, давайте сушим. Она будет так же петь, ну ладно, посушим. Звучит круто, как и всегда, и выглядит тоже очень круто. Можно даже на аватарку поставить. Вот. Если я таки фангель, для кого я вообще делаю? А, я эпическую талапу делаю, понял. Так, спасибо Ньюплеер, спасибо Гус Свардзендру Рубер. Спасибо Арем. Спасибо Тост. Спасибо Спанч Боб. Спасибо Абоба. Спасибо Сириазли. Спасибо Егор. И спасибо Максим. Это кангушка. Получилось. Остров Эфира. Собираем деньги на нем. Ой, какой остров Эфира? Остров Света. Так, скрыть цоколь ненужный. И пачка. Спасибо Cool Games. Спасибо Агг. Спасибо Ньюплеер. Спасибо Миоу. Спасибо Смайлик. Спасибо Даниева. Спасибо Ау. Спасибо Devil's Dipster. От Devil's Dipsters. Спасибо Monster Man. Спасибо Ньюплеер. Итак, пытаемся сделать кого-то. Я не знаю, кого я даже пытаюсь сделать. Ну, это скорее цоколь получился. По-моему, какой-то эпик.
Вот рапсионики. Так, здесь осьмидуб с костюмом мне нужным. И он всегда отправляется вот этот осьмидуб. Спасибо, Ньюплеер. Спасибо, Ньюплеер. Спасибо, Спуки Геймер. Спасибо всех с Новым годом. И спасибо, Антос. Делаем эпик Корнидуда. И да, это эпик Корнидуд. Ура, у меня есть эпик Корнидуд. То есть еще его нет, он выводится только. Так, собираем деньги. Здесь троллита и снова троллита. Так, спасибо, Ньюплеер. Спасибо, Визбэнк. Спасибо, Тодо. Спасибо, Льюк. Спасибо, Улу. Спасибо, Мизуки Энсайоми. Спасибо, Ньюплеер. Спасибо, Ньюплеер. Спасибо, I Love MSM. Спасибо, All Animals Bro. Так, делаем эпик Зикураба. Не, это троллита. Так, собираем деньги. Так, здесь челюстяги, а здесь удудук. Спасибо, Ньюплеер. Спасибо, Мук. Спасибо, Ньюплеер. Спасибо, Почита. Спасибо, Ньюплеер. Спасибо, Мэтта Тхи. Спасибо, Макс Ли. Спасибо, Данил. Или Данил, да, Данил вроде. Так, делаем эпик на певца. Нет, это челюстяги. Так, идем на остров Сахабуша. Чё, одни Ньюплееры мне здесь факелы зажгли. Так, спасибо, Ньюплеер, спасибо, Ньюплеер, спасибо, Ньюплеер, спасибо, Эшли Ох, спасибо, Ньюплеер, спасибо, Ньюплеер, спасибо, Князева, спасибо, Ньюплеер, спасибо, Ньюплеер. Нет, 2 человека было не Ньюплееры. И мы делаем эпик Диджи. Это брюшок. Итак, собираем деньги. Здесь пузась ненужный. Так, спасибо, Ньюплеер, спасибо, Ньюплеер, спасибо, Ньюплеер, спасибо, Амогус 1, спасибо, Ньюплеер, спасибо, Пеппа Паул, спасибо, Виктор Цой. А, здесь я не могу, еще 3 часа. Ой, 2 часа и 30 минут. Так, остров эфира. Собираем осколки. Здесь до сих пор редкий гриб мал выводится, но он еще не вывелся. Итак, здесь у нас Эврик вывелся. На 4-го качаем. И он, как всегда, хорошо звучит. Ну, неплохо. Так, мне так кажется, они лучше выглядят. Вот так вот. Ставлю 10 из 10. Ой, кому я ставлю это 10 из 10? Это смешно. Я обязательно сниму полную версию и выложу на канале. Так, собираем деньги. А, они до сих пор кто-то выводится. Здесь катализатор. А, я вспомнил, там где хихе выводится. Итак, святилище магии. Собираем эти кристаллы. Так, здесь термины мне нужны.
Мы делаем редкую змеицу, но у нас не уходит даже... у нас обычная змеица получилась. Идем мы на мастерскую эфира обратно. И срубаем один камешек. Так, заходим на остров Ублинов. Так. Вау, как их много осколков. И бриллиантики собираем. Так, идем на остров небожителей. Итак, небожитель нам дает еду. Спасибо тебе, Скороситар. Хотя бы ты что-то другое даешь. Они там тоже другое давали, даже кристаллики давали. Но Скороситар дает еду хотя бы. Мы срубить не можем, но чуть-чуть не хватает, да. Так, за звукозаписи студии ничего нету. За деревом тоже нету. Дерево надо куда-то туда далеко убрать, чтобы не мешало. И вообще надо вот это вот все убрать оттуда. Чтобы когда снимал видео, оно все не мешало. Сейчас посмотрю, как кадр выглядит. Ну, неплохо. Можем идти на... Ой, на Колизей песни. Простите, я не могу вступить в ваше племя. Колизей песни, я в него давно уже не играл. Да, здесь геода уводится. Идем на остров Янтаря. Нет, здесь ничего пока нету. Идем на зеркальный остров растений. Кстати, идея вот этого второго тирокса запихнуть в Карабаса редкого. Точно, у нас же тирокса редкого не было в Карабасе. Нет, ну давайте. Спасибо, New Player, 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 спасибо, Юнат, спасибо, Рина, то есть, спасибо, New Player, спасибо, ABC Roll, спасибо, Dance Boy, спасибо, Триш 60. Делаем эпик ужаса. У нас получается зерномех. Можно закончить на мастерской эфира. Ну ладно, это была игра «Мы пушие монстры». Ставьте все лайки, подписывайтесь на канал. С вами был, как всегда, Абрамов Макар. Всем пока-пока.